Весь 2025 год проходит под знаменем 80-летия Великой Победы. Годовщине был посвящен фестиваль «Армейский городок». Он собрал учащихся со всей республики в стенах Якутской кадетской школы-интерната. Участники фестиваля посетили мастер-классы сотрудников силовых структур, конкурс песни и строя, а также выставку спецтехники. В течение дня проходят еще другие активности. У нас будет проходить различные интерактивные конкурсы, которые организуют наши социальные партнеры. После обеда будет проходить награждение ветеранов группы советских войск в Германии. То есть всего у нас здесь присутствует уже порядка 400 детей из 8 муниципальных образований. В основном, конечно же, город Якутск, но также приехали ребята из заречных районов, из Амги, из Черопчинского района, из Мегино-Кангаласского района, ну, из близлежащих районов. Военно-спортивные игры «Снежный барс» традиционно состоялись в Дюлюкинской школе Верхневилюйского улуса. Они посвящены памяти Степана Руфова, кавалера Ордена Мужества и мастера спорта по Северному многоборью. 170 учеников из 17 школ улуса померили знаниями в строевой подготовке, пулевой стрельбе, разборке и сборке автомата. Наша команда называется «Модун». Из них состоит 10 участников, из которых все мальчики и 2 девочки. Наш тренер – это наш физрук Углан Николаевич. К этим соревнованиям мы готовились около 2,5 недель. До этого еще были тут же, только в эстафете. Мои соперники выглядят очень сильно. Но я не унываюсь как-то, потому что я всегда смотрю только вперед. А школьники в Татинском улусе прошли учебно-военные полевые сборы Центра «Воин». За неделю сборов юноши изучили основы боевой и тактической подготовки и узнали, как оказывать первую помощь. Данная программа, она возрождает старые добрые традиции, основы военной подготовки, это советского времени, и дает на новый лад, новые средства, методы и содержание, которые уже необходимо в современных условиях, непосредственно в боевых действиях. Всем детям будет полезно получить с первых рук вот именно участников боевых действий, знания, которые им может пригодиться в дальнейшей профессии, но и не только, также и их жизни. В Амгинском районе стартовала акция «Получи письмо». Школьники и их родители изготавливают почтовые ящики и дарят их ветеранам тыла, детям войны, участникам СВО и членам их семей. Одними из первых к акции присоединились ученики Битюнской агрошколы. Они изготовили ящики с помощью лазерного станка, а внутрь положили письма. Наша школа присоединяется к акции «Почтовый ящик» для участников специальной военной операции под руководством учителя технологии Сандала Михайловичем и с учителем информатики Гаврилом Михайловичем наши юноармейцы изготавливали ящик. Этот ящик посвящаем всем нашим землякам, участникам специальной военной операции и ветеранам войны. В столице республики в преддверии 23 февраля будущим защитникам Отечества вручили паспорта. Школьников поздравили не только родители, но и Герой России, исполняющий обязанности министра молодежи Игорь Юргин. Это уже на сегодня является нашей доброй постоянной практикой. Мы стараемся именно в торжественном порядке выдавать паспорт гражданина Российской Федерации, поскольку это знаменательное событие для каждого ребенка и их родителей. Для меня это очень важный день в моей жизни. Ну и я получил очень много положительных эмоций. В не менее торжественной обстановке прошло награждение участников специальной военной операции. В канун Дня защитника Отечества глава Якутии вручил военнослужащим ордена и медали. Мероприятие для меня очень неожиданно. Я думал, что пригласили, я очень удивился, потому что уже почти год прошел, как я вышел из зоны боевых действий. И, соответственно, приятный сюрприз. Много боевых товарищей с моего отряда встретились. С некоторыми уже более полугода не встречались. Приятно очень. Ну и всегда хорошо встречаться в такой приятной атмосфере. В ходе церемонии Айсен Николаев объявил, что 7 участникам Великой Отечественной войны присвоено звание почетного жителя Якутии.
Также глава республики вручил группе ветеранов тыла и жителям блокадного Ленинграда государственные награды. У нас в республике остались 9 человек, участников Великой Отечественной войны. В России всего их 7 тысяч человек. И в республике 1500 ветеранов тыла. Поэтому для нас это юбилей Великой Победы 80 лет является самым священным, самым большим, так радостным праздником. Встреча героев прошлого с героями настоящего доказывает нерушимую связь поколений якутян. Для нас поднимает боевой дух, что есть преемственность поколений. Мы берем у старшего поколения пример и возрождаем его, и будем передавать подрастающему поколению. К сожалению, многие ребята еще на фронте, на передовой, поэтому не смогли подойти. Но все, кто здесь, они тут сегодня в этом зале. Накануне Дня защитника Отечества участникам специальной военной операции вручили награды и на сцене Русского драматического театра. Чествование военнослужащих, вообще мужчин, перед днем 23 февраля является традиционным торжественным мероприятием, которое проводят во всех муниципальных образованиях Республики Саха-Якутия и проводят на республиканском уровне. Прежде всего, это наша память, это наше спасибо, это наша благодарность за то, что сегодня делают и те бойцы, которые находятся в зоне специальной военной операции, и то, что сделали, соответственно, их предки во время Великой Отечественной войны. Для участников специальной военной операции с 21 февраля стартовал прием заявок на участие в республиканской программе «Якутия. Земля героев». Прошедший отбор будут изучать государственную политику, современные технологии управления, региональную экономику и финансы. Всегда ставлю самым главным навыком – это желание. Желание участника, мотивация что-то поменять, что-то изменить в своей жизни, повлиять на именно жизнь населения, в лучшем, конечно же, секторе. И те, кто неравнодушен, и тот, кто болеет за общее дело и хочет что-то изменить, он обязательно должен подать заявку именно в кадровую программу «Якутия. Земля героев». Сам День защитника Отечества официально начал работу сайт «Люди Победы». Его задача – создать единую базу данных об участниках Великой Отечественной войны, родившихся и живших в Якутии. Начало проекта было положено национальной вещательной компанией «Саха» еще в 2017 году. Тогда мы начали формировать фонд памяти, и как раз-таки наши телезрители наблюдали его на экранах своих, с телеканалов нашей компании в формате «Бессмертного полка онлайн». Сегодня мы стремимся к тому, чтобы это был постоянный мультимедийный проект, чтобы и после 9 мая наши якутяне могли заходить на портал, восполнять информацию в нем. На сайте уже представлена информация о нескольких тысяч якутянах, защищавших нашу родину в годы Великой Отечественной войны. Есть специальный раздел, посвященный историям героев, работников телерадиовещания. Для удобства посетителей сайт располагает функция поиска. Одна из особенностей проекта «Люди Победы» – любой желающий может поделиться своими знаниями о подвигах предков. Чтобы разместить информацию, историю героя своей семьи, достаточно просто зайти к нам на сайт и прокрутить его вниз. Здесь будет доступна форма. Мы просто нажимаем кнопку «Загрузить фото и текст». Далее перед нами форма. Здесь мы заполняем, соответственно, фамилию, имя, вносим фотографию. Обязательно указываем годы жизни, место рождения, в том числе наследник и район нашего героя. И, конечно же, рассказываем его историю, если она у нас есть, в том числе награды, даты призыва. И, конечно, нужно оставить обратные данные. Это имя и номер телефона. 23 февраля – не только праздник, но и день скорби. 23 февраля 1943 года 19-я лыжная бригада, отбивая Старорусский район Новгородской области, подверглась атаке немецких захватчиков.
Несколько сотен воин-якутян пали смертью храбрых на озере Ильмень. Ежегодно к мемориалу «Журавли над Ильменем» в столице республики возлагают цветы. Дань уважения погибшим отдали члены правительства, народные и городские депутаты, юноармейцы и просто неравнодушные жители Якутска. Сам же сквер-мемориал воздвигли в 2005 году по инициативе горожан Николая Атласова и Анатолия Кириллина. Это были общественники, простые ребята, которые пришли ко мне, когда я был министром по молодежной политике. Сказали, что вот тот солдат, который вот сейчас стоит как монумент здесь, он в начале улицы Ельминской стоял. И когда случился ремонт улицы Ельминской, они просто, их сердце не выдержало, сказал, нужно всем сообщать здесь, воздвигнуть какой-то мемориальный комплекс именно на этой улице для тех воинов, которые пали. Тогда мы поддержали их и поддержали многие предприятия и организации. За это дело взялся скульптор Федор Иванович Чарин, и 28 октября 2005 года он был открыт. У плит, из которых состоит памятник, интересная форма. Она символизирует собой натреснутый лед озера Ильмень. На самих же плитах увековечены имена воинов-якутян, воевавших при Ильмене. Среди нескольких сотен солдат есть и имя Василия Христофорова, уроженца села Мандага Чурапчинского улуса. В 1943 году Василий Лазаревич пал смертью храбрых на озере Ильмень. Праправнук Василия Лазаревича Эркин – юнармеец. Сейчас он активно участвует в научно-практических конференциях, где представляют результаты изучения истории своего предка. Есть проект «Битва на озере Ильмень» с уроком мужества про моего прапрадеда и про ход битвы на озере Ильмень. Мы исследуем роль якутян в этой битве на озере Ильмень и исследуем роль юнармии в патриотическом воспитании детей и молодежи. И, получается, исследовал историю моего прапрадеда. Подвиги якутян во времена Великой Отечественной войны оставили след не только в истории нашей республики. В рамках проекта «Бастионы памяти» в Калужской, Смоленской, Псковской, Новгородской и Волгоградской областях будут установлены мемориальные комплексы, которые увековечат память о погибших воинах-якутянах. Вести серию мероприятий. Я знаю, что есть очень интересная реконструкция, военная реконструкция о боях, которые держали якутские подразделения. Я думаю, что вместе с открытием памятников нужно еще запланировать серию мероприятий, популяризировать это, привлечь к этому большое количество молодежи. Особенно той молодежи, которая проживает в тех местах, где и воевали выходцы из республики. Победа досталась нам самой большой ценой человеческих жизней. Наша обязанность – хранить память о героизме нашего народа, который благодаря своему единству и сплоченности, трудолюбию и огромной любви к родине подарил будущим поколениям мир. Вместе с тем важно помнить и о героях современности, которыми так богата Якутия.